Здравствуйте, выпадает королева мечей. Она обозначает женщину в горе, женщину в трауре. Вскоре вам предстоит это состояние. Давайте посмотрим на другой колоде. Здесь выпадает двойка пентаклей. К сожалению, карта подтверждает диагноз врача и говорит о сроке в 2 месяца. Столько отмерено жизни еще вашему коту. Спасибо за внимание, всего доброго. Не забывайте отмечать труд экспертов.